Удача снова с нами. И гриб нашли. Мы сегодня выехали в лес по грибы. Ариша с папой ушли за грибами, а я осталась перебирать. Такие вкусненькие грибочки у нас. А вот на таком монстрике мы ездим за грибами. Красавчик. Очередная остановка. Шли собирать грибы. Ариша, ты счастлива, что пошла собирать грибы? Да нет. Ну что, вот наша первая удача. Не червивый? Вау, посередине. Ну как? Нормальный. Ну-ка покажи. Ага, ну давай следующий режь. О, ты посмотри! Да. О-хо-хо. Только у него там ножка. А, он, наверное, червивый. Режь пополам. Подержи. Держу. Аккуратно, только не порежь. Где поползли? Ой, фу, там что-то уже даже ползает, бросай. Пап, червивый. Шли и гриб нашли. Очередная удача. О, хороший. О, какой красивенький. Проверка. Все, молодец. Не, видно и так. И очередная удача. Один гриб, второй гриб. Давай режь, смотри. Это плохой. Плохой. Как гриб называется? Ну, А бабок? да, вроде. Нет. Следующий. О, красавчик. Какие-то личинки ползают. Ну, отрезай их, наверное, он. Дальше-то там ползает. Не ползают. Чистенький. Вот так. Ну, все. Ну, так, Ну, да. теперь да. Очередная удача. Срезай. Ой, какой он красивый. Разрезать? Не, да и так видно, что хороший. Бери следующий. О, тоже хорош, да? Все, не режь ничего. Молодец. Еще один. Еще один есть? Ну давай. Давай, спускайся за ним. Аккуратно. Ой, отсюда вижу, он червивый. Да? Червивый. Да нет. А, да, что вообще червивый? Нашли сразу 5 грибов. Собираем. Где они? О, какой хороший. Пап. Еще один. Посмотри. Ох, как ровненько упал. Все срезала. Ой, с корнем. Аккуратно. Хороший. Все срезала? Вроде все. Молодец. Что, тяжела нож это? Дай покажи-ка мне, сколько набрала-то. Это еще мама ревизию провела, половину выкинула. Было бы уже 2. Уже было бы невозможно положить. Удача снова с нами. Ой, ё-моё, какой хороший. Шли, и еще один гриб нашли. Шли и грибок нашли. Хорошо? Червивый. Как ты это поняла? Расскажи-ка мне. Черные точки. Ага. Проверяем. Дошли ли до шляпки черные точки? А, везде дошли. Ох уж эти черви.